За небайдужість та оперативність під час надання допомоги людям, що певний час змушені були перебувати у золотому представникам продовольчої програми ООН вручили лист подяки в облдержадміністрації. А керівнику продовольчої місії в Україні Жан Карло Стопоні передали нагороду від ДСНС. У нас давні зв'язки з цією організацією, по продовольчому програмі працюємо. І зарані були зазвінені необхідні продукти коробки з пайками для населення. І нас робота в той період, коли почалася ситуація з тієї сторони. Люди не прошли на, на Золотом после открытия. Мы вынуждены были, были их обратно вывести на наш, нашу территорию. 300 человек были обеспечены этими пайками. И практически полтора суток мы их содержали, кормили, поели. Они ночевали в наших помещениях. Большая часть, часть осталась на Золотом, а большая часть была здесь, в Северодонецке. И потом на второй день отправили их через Станицу там через Родину, с помощью областной администрации, с помощью военных, обратно отправлены на место, то, место проживания, на ту сторону. Мы сегодня впервые иностранному гражданину вручили знак МЧС Карла Стопони, кто возглавляет эту миссию нашей Украине, нашей, нашей земле. за заслуги, потому ну, что благодаря его, его участию, личному участию, беспокойству о наших людях, он отмечен такой высокой наградой которую, в общем-то, далеко не каждый даже наши имеет. Ну, заслуга, на самом деле, весомая.